Всем привет, это не местные. Дмитрий, Аделина и Константин. И сегодня у нас необычный выпуск. Сегодня у нас первый пилотный выпуск новой рубрики, где мы с вами пройдем в одно популярное и очень вкусное заведение, которое называется Сисатура, и покажем вам, что здесь есть в меню. Выберем себе и продегустируем и посмотрим. Покажем также, как это выглядит внутри. Если вам покажется такой стиль, такая съемка интересной и познавательной, напишите нам в комментарии об этом, поставьте лайк. А еще мы придумываем сейчас название рубрики, как это будет называться, например, «Заведение Батуми». Напишите, как вообще можно назвать эту рубрику. В общем, участвуйте, активно участвуйте вместе с нами, создавайте новые видео, пишите заведение, которое нравится вам. Ну а мы сейчас пойдем в место, где уникальная мигрельская кухня. Скажу сразу же, это не реклама, нам никто не платил, просто это вот наша инициатива. Мы решили побывать как можно больше местах и рассказать вам об этих местах. Ну и попробовать кухню местную. Я очень рада вас видеть у себя в гостях. И я могу сказать, что этот ресторан, как бы семейный ресторан, мы его создавали вместе с супругом. Кухня у нас мигрельская, западная Грузия, это где сам Мигрелу. Мы сами тоже из Абхазии, и вот кухня именно абхазская, мигрельская кухня. Название Сисатура — это такая известная, веселая мигрельская песня. Вот тура — это шакал, и как бы отгоняем шакала. И мы всегда рады видеть гостей, которые к нам приходят, радушных гостей рады видеть. И всем счастья, здоровья и мира. Спасибо. Мы уже выбрали себе столик. Это такая вот закрытая, не знаю, как сказать, кабинка, беседка. В общем, изолирована такая территория, и именно в этом кафе нам это нравится. Потому что мы можем сесть вот здесь, например, компания 4 людей, мы так и сидели, и мы будто ограждены от всех других посетителей, которых, кстати, здесь всегда немало. Здесь же вас уже приветствуют и говорят: добро пожаловать в Сисатура. Ну и пожеланий: все будет хорошо. Илья II. Если я не ошибаюсь, Илья II — это патриарх Грузии. Не знаю, действующий или нет, но в прошлом году ему было 90 лет. Он такой прям самый был долгожитель или долгослужитель. Вот, ну и здесь начинается большое меню. Они это разделяют на мучное. Кстати, одно из немногих кафе здесь в Батуми, где нет хачапури по-аджарски. Дальше идут различные молочные продукты. Это сыры, салаты и холодные блюда. Это вообще холодные блюда, закуски такие, да, это тоже визитная карточка Грузии, потому что вот те самые баклажаны, дирди, шарики, пхали, это все является вот таким холодным блюдом и закуской. Аджап сандал знаменитейший просто. И видите, как их много, то есть 3 страницы. Завтраки различные, морепродукты, лосось, форель, грузинские блюда из птицы, супы, харчо, различные шашлыки, ребрышки, люля-кебаб, лобио, тоже национальная кухня. Ну и национальные мясные блюда, очень много всего, аджахури. Читать, не перечитать нам все это меню. Краткий экскурс вам в Сисатуру. Ну а мы ждем, уже заказали и ждем свои блюда. Заказали мы, значит, что это у нас? Это лобио. Это лобио по-рачински. Это себе взял Константин? Да, это я взял себе лобио по-рачински. Здесь еще второе лобио есть, оно попроще, но вот я решил сегодня прям так хорошо с лучком. Я вообще обожаю лук, вообще очень вкусное. Да. Мы напомним, что лобио — это такая томленая фасоль. Фасоль, да, томленая зеленью. С зеленью, со всякой. Я заказала размеры, чтобы вы понимали, хачапури по-мигрельски. Смотрите, вот это все. Что там? Вот вы не видите, как там идет дым, пар. Очень-очень красиво изнутри выглядит. Очень много сыра. Сыра прям вот объемная. Она не тоненькая, она объемная. И очень запахи. Да, баранину я заказал. Вот, очень большая порция, очень вкусная. Выглядит аппетитно, я даже не утерпелся. Не стал ждать и сразу же приступил. Ну, вкусно очень. Ну что, будем пробовать? Очень вкусно, очень так насыщенно. Прямо тает во рту, хочется жевать и жевать, прожевывать и глотать. Горячий, мне кажется, да? Я пока есть опасаюсь, чтобы не обжечь рот.
Но вообще очень вкусно пахнет. Жалко, YouTube не передает видео, вот это вот запахи все. Ну, надо признать, что мы здесь уже были не один раз, второй раз мы приходим сюда и вот понимаем то, что здесь готовят вот именно вкусно и с размахом, большие порции. Вот это вот очень нравится, это всегда подкупает, потому что, ну, когда приносят все это и очень богатый стол, такой по-грузински богатый стол, это уже выглядит очень аппетитно, и когда начинаешь есть, и подтверждается, что это очень вкусно, ну, прям это круто. Опять же, это не реклама, просто нам нравится это кафе. Много сыра, очень много сыра. И хорошее то самое тесто для хачапури. Это лучшее и вкуснейшее хачапури, просто потому что сами по себе ингредиенты, даже в отдельности, они обалденные. Но когда это вместе, все в сочетании, очень вкусно. А вот сверху, что здесь? Наверное, сверху это яйцо, потому что такая тут прям корочка образовалась. Будучи в Грузии, пробуйте все виды хачапури, пробуйте все виды хинкалей. Это просто потрясающе. Это то, что вы не попробуете нигде. Вот эти вот грузинские рестораны в Сочи, в Казани, я вообще в России, там в Ставропольском крае. Это вообще не то. Вот эти блюда надо есть в Грузии. Только здесь они будут вот такие вкусные. Я, знаете, не соглашусь. В Казани есть такое место, старая хижина называется. Ну, раньше было, может быть, сейчас уже нет. Находится около Санты. Знаете, такой оздоровительный комплекс, оздоровительный санаторий Санта недалеко от Волги, на берегу прям Волги находится. И вот там очень крутой шашлык был и хачапури именно вот по-мигрельски. Вот такой вот вкуснейшее вообще, где-либо я кушал. Ну вот здесь, да, здесь, конечно, это Грузия, это родина хачапури. Я заметил, что в моем лобби, кроме зелени и фасоль где-то вот здесь была, еще есть свинина. Вот лобио Парачинский, это вот со свининой, оказывается. Такое прям хорошее мяско, смотрите, оно прям немножко сальца. И вот само мясо, оно очень свежее, все приготовлено прям классно. Нам принесли чай. И вообще посмотрите, вот что мне нравится вообще в грузинском столе. Весь стол забит. Вот всего лишь мы втроем здесь. И вот смотрите, все, вот весь стол буквально заставлен. Нам принесли такой медок грузинский. Смотрите, он такой свежий, не засахарившийся, такой свежайший мед. Ломтики красиво выложены, все прям. Здесь птичка сидит. Такие красивые чайники, да, супер. А Аделине принесли батумский, по-аджарски кофе. А Диме принесли такой чайник с зеленым чаем. Да, зеленый чай. Смотрите, что к нему. Даже травяной чай, какой-то витаминный. Ну, и во всеоружии. Здесь и лобио, и хачапури. Вкуснейшие. Вот. Все в меру. Ну, я не знаю, здорово. Что не скажи, это Грузия. Классно. В общем, вкусно, что не говори. В общем, вот так вот взять, ни одного кусочка, если честно, достаточно. И половина примерно этой порции. А там такое было написано, что мне еще нравится в меню, написано, на сколько человек, на сколько персон это блюдо. На самом деле выглядит как реклама, это, да, вот ну, это опять же, выпуск совсем не рекламный, потому что здесь очень все вкусно, мы не знаем как. Если бы было что-то здесь такое, мы бы сказали то, что да, что-то здесь не то, но здесь как бы вот все едим и как бы все вкусно, я не знаю, как это объяснить. Может, мы, конечно, голодные, но хотя мы нет, не такие уж и голодные. Просто я готов все съесть, поэтому давай выключаем камеру и доедаем. Просто когда вкусно, это вкусно. Вообще ничего не добавить. Та-дам! Если кто-то в нас не верил, а мы все съели. Даже одну из тарелок унесли кецу, которую ел Константин. Даже одну тарелку съели, представляете? Да. Вообще. Единственное, что у нас осталось, это мед. Чаи здесь, просто берите вот черный с жасмином. Красивые чайники здесь. У Дмитрия был травяной чай. Это вообще, это настолько ароматный. Вот правильно Дима сказал, что раскрываются просто вот все вкусы трав. Ну, в общем, у меня был кофе аджарский. И он тоже был очень вкусный и бархатный, да. Ну, это место для того, чтобы посидеть в уединенной обстановке, в такой кабинке, послушать. Здесь грузинская музыка играет, поесть очень вкусно. Здесь очень вкусные вина есть, вина тоже прекрасные. В общем, все понравилось нам. Ставим лайк. Лайк, да. И вы тоже поставьте лайк, если вам понравилось, как мы едим. Грузинская кухня, вот как она есть. Класс.
А вообще, конечно же, не забывайте писать свои комментарии. И нам очень важно, вот когда пробный выпуск, да, мы напоминаем, что это наш пилотный выпуск. Если от вас будет реакция, мы будем снимать дальше, продолжать вот такие вот небольшие выпуски из мест, которые мы посещаем. Из мест не столь отдаленных. Ну, в общем, знаете, здесь очень много классных заведений в Грузии, в Батуми. Открываются новые, есть аутентичные, есть национальные, есть европейские. Столько много, что вы даже сами можете написать нам, в какое место прийти, и мы туда придем. Почему нет? Да, мы, наверное, многого еще не знаем, но у вас наверняка есть какое-то место, куда вы ходите с удовольствием большой компании или просто одни пообедать. Пишите нам свои любимые места, и мы обязательно их посетим и снимем вам вот такой вот выпуск. Ну все, мы сыты нашей большой компанией. Отправляемся дальше.